Прошили аккумулятор от L8. Сейчас устанавливаем автомобиль. Питание есть, слышим, сработала сигнализация. Сейчас пойдем в автомобиль и будем смотреть, совместимы ли прошивки. Видим, что основная батарея у нас тоже разряжена и бензина нет. Но ошибки по 12-вольтовому аккумулятору отсутствуют. Сейчас необходимо заправить автомобиль и поехать поставить его на зарядку. В противном случае 12-вольтовый аккумулятор снова уйдет в блокировку.